Транспортное обслуживание населения сформировано на основании потребностей жителей Раменского городского округа в пассажирских перевозках. Осуществляется по направлениям с устойчивым пассажиропотоком. Мы выделяем следующие задачи в сфере транспортного обслуживания населения. Их 4. Организация транспортного обслуживания населения, развитие маршрутной сети наземного городского транспорта, выездные проверки, качество транспортного обслуживания и мероприятия, направленные на снижение травматизма на железной дороге. В рамках выполнения первой задачи по результатам проведенных аукционов и конкурсов транспортное обслуживание выполняет 6 транспортных компаний. Реестр муниципальных маршрутов. Реестр насчитывает порядка 55 регулярных маршрутов, из них 26 по регулируемым тарифам, которые обслуживает Мострансавто. Остальные 29 – это коммерческие перевозки. Ежедневно для обслуживания регулярных муниципальных маршрутов используется 187 единиц общественного транспорта. Муниципальный контракт. Основной объем пассажирских перевозок по муниципальным маршрутам традиционно выполняет Раменский МАП номер 4 на основе муниципального контракта, заключенного на период 22 по 26 годы. Объем работ по контракту составляет 17 миллионов 395 тысяч 930 тысяч километров. Цена контракта составляет 197 миллионов рублей. Разработка новых муниципальных маршрутов. Отдел уделяет особое внимание обращениям граждан, что позволяет выявить наиболее приоритетные направления транспортного обслуживания. Отделом постоянно ведется анализ потребностей жителей в пассажирских перевозках. При разработке маршрутов мы учитываем обращения, запросы, голосование на портале Добродел, устойчивый пассажиропоток, обеспечение транспортной доступности к социально значимым объектам, крупные районы, жилой многоэтажной застройки, коттеджной застройки, промышленные торговые объекты и многое другое. Если говорить о 2022 году, то произошли следующие изменения. Маршрут 58, Раменская станция Бронницы и Бронницы. В рамках схемы указанного маршрута произошло следующее изменение, которое стало очень удобным для студентов Гжельского университета. Маршрут номер 24, Бронница-Фоминская. Ранее жителям деревни приходилось добираться до ближайшей остановки, расположенной на Новорязанском шоссе, 1,6 километров. Теперь доступ к общественному транспорту стал доступнее и комфортнее. Следующий маршрут – это 28-й маршрут, станция Раменская, Константиново, с заездом в деревню Островцы. Изменение схемы этого маршрута позволило жителям добираться до Островцов гораздо быстрее, благодаря объезду через деревню Кулаково. И последующий маршрут у нас 59-й, он стал у нас заезжать до станции Фабричная. То есть жителям возле платформы отдых стало гораздо комфортнее добираться. Есть у нас болевые точки в районе, где люди просят автобусные маршруты, а мы их сделать не можем, либо мы их сделаем на следующий год или в этом году. Есть такая болевая точка, это межмуниципальный маршрут. Жители Софьина просили прямой маршрут до Раменска. На самом деле с этой проблемой, наверное, боремся с 2016 года. И вот как раз в этом году, в начале, удалось, чтобы жители Софьина доезжали на 324 маршруте до станции «Отдых». То есть с пересадкой на отдыхе в свете МЦД они, в принципе, смогут добраться до Раменского. Но почему мы не можем? А в чем проблема не запустить маршрут? Он экономически не выгоден или что? Минтранс обуславливает это тем, что он, да, действительно экономически не выгоден. То есть амортизацию он не покроет, если из Софьина в Раменское есть. Они запустили его до отдыха. За счет другого можно компенсировать. За счет чего компенсировать? Другого маршрута компенсации может. Так он переходит на отдых, садится на электричку, с этим МЦД, там билет будет стоить порядка 60 рублей. А если бы он ехал из Софьина в Раменское, он бы заплатил гораздо больше пассажиров. Вот в чем суть. И как открытие новых маршрутов планируется? В этом году мы уже открыли заезд на Десантную на 3-м маршруте, на 8-м маршруте, да. Как раз жители настоятельно требовали, просили, мы это изменение осуществили. 43-й маршрут у нас наконец-таки теперь ездит до Раменского, хотя ездил до отдыха из Аксенова. Жителям гораздо удобнее теперь. Наше старшее поколение очень сильно обеспокоено, волнуется, очень много поступает жалоб, то, что
не останавливаются маршрутки, когда они просят остановку автобуса или маршрутки. Понятно, что это личные бывают качества водителя, который не хочет останавливаться, но ведутся какие-то вот профилактические беседы, ведутся какие-то объяснения, чтобы это изменить. Я сейчас объясню общую ситуацию. С 2022 года, с 1 января, губернатор дал указание, чтобы на коммерческих маршрутах также принимали льготную категорию граждан. Если брать вот последние 6 месяцев, вот этот выпадающий доход, который коммерческие перевозчики должны получать от министерства, министерство им не выплачивало порядка полугода. И поэтому маршрутчики просто проезжали и брали более моложе категорию граждан, за которые можно получить деньги здесь и сейчас. То есть был такой своеобразный бойкот. Сейчас министерство потихоньку начало выплачивать эти деньги, и то не все эти полгода, а декабрь, январь, февраль. Вот, поэтому такая ситуация сложилась. Но, к сожалению, за проезд штрафа нет. Но мы все-таки проводим проверки по другим аспектам. Профилактические беседы все равно же Конечно, ведутся? ведутся, конечно. А кто их проводит? Проводит на рейдах администрация совместно с контролирующими органами, административно-пассажирская инспекция, транспортный контроль, УГАДАН, Госавтодорожный надзор. Мы совместно в комплексе работаем.